Почему это у нас одна стена вот уже готова, малярные работы завершены, а здесь вообще ничего нет, как будто ничего это не трогал? Дело в том, что здесь будет кухня, и здесь будет фартук из плитки. Очень важный момент. Никогда не шпаклюйте, не красьте, вообще не трогайте место за фартуком под плитку, потому что только вот это вот основание выдержит вес плитки. Все остальное, шпаклевка, краска, декоративные штукатурки, все это отвалится 100%. И в случае, когда у вас гипсовая штукатурка вот примерно на эту похожая, беленькая, то ее нужно просто гидроизолировать. Поэтому здесь мы ничего не делаем. Во-первых, экономим на работах, на материалах. А в-третьих, повышаем качество готового изделия, а конкретно фартука из плитки.